Головы посыпали пеплом. В поселке Элеватор жителей встречала яма с разлагающимися останками баранов. Копыта, головы и шкуры животных пролежали в канаве не один день, прежде чем местные жители забили тревогу. Чиновников и ветеринаров обязали организовать утилизацию еще 27 февраля. Но они лишь создали видимость работ и сожгли пару пакетов с останками. Однако утилизация была произведена некачественно. О том, как нужно работать, и ветеринары, и чиновники, оказалось, представление имеют, но почему-то сразу применять знания на практике не хотят. После вмешательства природоохранной прокуратуры и общественной огласки к яме с останками чудесным образом прибыли все ответственные лица, нашлись рабочие и даже экскаватор. Для этих целей была выкопана яма двухметровая. На дно этой ямы положены горючие материалы. Яма закапывается и сверху обрабатывается дезинфицирующим средством. То мы должны были соответствующим образом оформить это все документально. Утилизация биологических остатков таким образом, как сейчас она проводится только лишь в экстренных крайних случаях. Но просто так прийти, если у вас есть такое понимание, что мы должны сюда прийти, сразу взять это, куда-то вывести и выбросить, это запрещено законом. О том, что бездействие законом запрещается и наказывается, а останки представляют опасность заражения, чиновникам напомнили прокуроры. Карантин с территории в Элеваторе снят. Однако расследование дела о рогах и копытах еще не закончилось. Полиции предстоит установить, кто вывозит останки мелкого и крупного рогатого скота на задворки города. За последние 3 месяца зафиксировано 3 подобных случая. Марина Евстратий, Илья Чечин, РЕН-ТВ «Пилот».